Наша традиційна рубрика, так би мовити, ми цього тижня знову приїхали на базу збірної і запропонували футболістам бити незвичайні пенальті. Цього разу ми розділилися на команди. В одній команді футболісти збірної в іншій команді. Я скажу Ціла що... команда. Я представляла команду. Профутболу. Ти за рівень, на? футболісти збірної і я. Це рівень. Але поблажок мені, як для дівчини, не було. Більше скажу, що футболісти вдалися до хитрощів і боротьба була нечесна. Ось дивіться. Давайте давайте ребят посерйозніше. Да можно какой-то кувырочек. А а -а -а. Нужно развлекать как бы, друг друга и улыбаться, да, для настроения. И да, да. сближает коллектив, вот что самое главное. Я вот даже сразу предложил с мячиком, а американскими такими можно поиграть. Главное на что-то, чтобы Есть. интерес был. Первое, с моста в озеро прыгнуть, проигравшая команда. А что, Главное, этих всех там акул повылавливать, потому что там такие рыбы больше, чем карноза Артур. Тоже финтить надо? Да с твоими граблями ты можешь даже не подпрыгивать. Большой тяжелозый, тем более он легкий какой-то, овальный чтобы было тяжело забить. Хорошая атмосфера, весело. Саша и вратарь. Задатки есть. Можно где-то и попробовать в женском футболе. Так, куда? Все, не ждем, не ждем! В один ведем. Неплохо было хорошо, что забили, я скажу, нормально так. Женя, два звук, я один звук. То есть думаю, надо делать такое позитивное влияние на настроение. Видел где-то в интернете, да, как там Барселона, там как они играют, там одевают на себя мячи такие большие, бегают, как бы играют в футбол друг с другом. Вот, Не знаю, это уже. В дальнейшем вы как решите, так и будет. готова? Поехали, поехали. Я считаю, что любым мячом нужно завивать мячи, поэтому для меня это было впервые. Нужно сделать правильные выводы и дальше уже решать эпизоды. Манчестер Сити ПСВ подкажешь, может, кому-то такие тренировки? Кстати, ну а почему нет? Полезно. Я считаю, что любым видом мяча нужно уметь играть. Мяч шо на шо Завтра сберники будут бить на пенальти. Ты, может, сами и надуют, чи нет? Игорь Цыганок, целую ночь, наверное, невероятно. Невероятно. Ніч, напевно, мяч на два. Два дня, два дня. Вы пробили, кстати, <laughs> потом.